Делает то же самое. Я выполняю защитное действие, выбрасываю вторую руку под своей рукой и его соответственно, и выхожу в позицию саньбу назад. Он опускает ладонь, ну, всю сторону руки. И в этом положении мы останавливаемся. Отходишь назад, возвращаешься, делаешь на другую сторону. Раз, два. Еще раз, побыстрее. Это ножницы или как? Это пока не ножницы. Желательно постепенно добиваться слитности. Раз, и сразу мы ощущаем, остаемся в позиции саньбы, в позиции бурманёва. Да, это я вот